Я Вас вітаю в ефірі. Вісті тема дня для вас в студії працює Анна Черненко. У нас у гостях сьогодні експерт у галузі психології, власне, психолог, парапсихолог, теолог і біоенерготерапевт Наталя Родіна. І до того ж, Наталя Володимирівна це керівник центру розвитку свідомості шлях до досконалості. І сьогодні ми разом із нашою гостею говоримо про можливості людини, про те, як відкрити в собі нові здібності. Я вітаю вас у нашій студії. Рада бачити. Добрий день. І перш ніж перейти до розмови, я пропоную нашим глядачам і вам трошечки подивитися на екран, відволіктися і дізнатися якісь елементи, довідки з вашої біографії, або дійсно зрозуміти, який експерт у нас сьогодні у студії. Тож дивіться на екран. Родіна Наталія Володимирівна психолог, сучасний теолог, парапсихолог, біоенерготерапевт. Є засновником і керівником Центру розвитку свідомості Шлях до досконалості з 2010 року. Має дві вищі освіти психологічну та економічну, а також спеціальну медичну Київського медичного університету. За фахом біоенерготерапевт. Наталя Володимирівна протягом більше 20 років досліджувала і продовжує вивчати сучасну теологію, космологію, хвильову генетику, основи квантової фізики, астрологію, екстрасенсорні можливості і здібності людини, давні знання про сакральну геометрію і прийоми середньовічних цілителів у цьому безперервному процесі пізнання кращі методики різних напрямків були зібрані в єдину оригінальну систему навчання, яка включає в себе етапи розвитку свідомості особистості, а так само Дає максимальний ефект відновлення здоров'я людини. За чотири роки у Наталі Володимирівни пройшли навчання більше двох тисяч людей: з Києва, Одеси, Дніпропетровська, Харкова, Донецька, Житомира, а так само Білорусі, Італії, Великобританії, Канади та США. Всі програми побудовані на вивченні і розвитку людської свідомості, її можливостей і здібностей впливати на життя людини, Об'єднані наукових знань, фізики, хімії, квантової фізики, космології, генетики та біології, законів філософії та основ духовного розвитку людини. Далі Володимирівна, ось після перегляду хочу одразу повернутися до піднятої нами теми, що дає центр учням. Дійсно, щоб зрозуміти, як... Почему он настолько затребован? Все дело в том, что сейчас человечество оказалось в очень сложных условиях жизненных. Человечество оставлено на самовыживание. И в связи с этим люди ищут, ищут выход из очень сложных ситуаций жизненных. Практически сейчас абсолютно нет здоровых людей. И, конечно же, каждый ищет выход, ищет выход с трудностей и заболеваний, в которые люди попадают. Я хочу вам сказать, что наш центр, он дает возможности человеку осознанно подойти к жизни, осознать все заблуждения, которые происходят в жизни людей. К сожалению, к сожалению, к большому моему сожалению, на планете сейчас, знаете, такое вот иллюзорное состояние представления о жизни. То есть люди ушли от законов мироздания, от законов единения, объединения, созидания и здравствования они окунулись в определенное состояние иллюзии, которое ввергает их еще в более сложные жизненные трудности и ситуации. Ведь люди забыли о том, что их внутреннее состояние, их мысли, чувства, внутренние ощущения формируют их реальность они забыли и абсолютно разучились управлять этим процессом. Поэтому наш центр дает возможности вам не только стать здоровыми, успешными, богатыми, чистыми, прекрасными людьми, а наш центр дает вам возможности усовершенствовать себя, открыть в себе того Бога, который находится внутри каждого из вас. Добре, я дякую, і ось одразу хочу проанонсувати вже незабаром. Наближчої суботи, 14 лютого, ви проведете семінар. Практика постійна. Ви вже були в Харкові. Не сподіваюся, ще приїдете. Це 14 лютого. І я хочу наголосити, що семінар безкоштовний і вільний. З чого ж ви вчите? Ось прийду я, прийдуть наші глядачі. Що ви привідкриєте? Можливо, це секрет, можливо, це дійсно тільки на заняття на семінарі, зрозумієш, але все ж таки. з Чим я повернуся з семінару? Я вам скажу, что, конечно же, ни один семинар не бывает одинаковым, как и ни одни курсы, вот сколько я уже много лет работаю, не бывают одинаковыми. То есть под каждую аудиторию дается свыше для вас информация. Информация, которой нуждаются те люди, которые пришли в зал, которые находятся в зале. Иногда больше уделяем внимание здоровью. Иногда больше уделяем внимание формированию реальности вашей жизни. Иногда мы говорим с вами о мироздании и о законах, которые создают вашу жизнь. Поэтому, когда вы вернетесь к себе домой, я думаю, что каждый из вас задумается о том, как он живет свою жизнь, как усовершенствовать свою жизнь. Та энергия, в которой вы находитесь сейчас, вот в эту минуту, когда вы смотрите меня. Она же находится с вами, она формирует вашу реальность, и от этого нужно освободиться. Невозможно построить новое, не убрав то старое, которое мешает вам. Поэтому курсы и работа, которую мы будем проводить с вами, это же определенные внутреннее посвящение. Наталья, а скажите, пожалуйста, кто ваша аудитория? Это разные люди, это люди больше схожие между собой. И, возможно, вы кому-то просто наполегливо радуетесь прийти на ваш семинар может есть потреба у но она не знает, Ну, я вам скажу, что э, кому-то рекомендовать я не стану этого. У каждого есть призыв, внутренний призыв, который приводит ко мне людей. Э, знаете, э, тащить человека это неправильно. Наоборот, даже э, существует определенный отбор на эти курсы. Пусть придут те, кто находится в самых сложных, трудных ситуациях. Пусть придут те кто действительно не может найти выход и разрешить свои трудности со здоровьем. Пусть придут те, кто действительно попал в очень сложную жизненную историю. Моя аудитория ⁇ это люди страждущие, это люди бедные, это люди несчастные, это люди, которые ищут выход и люди, которые находят этот выход. Вот какие-то ограничения по возрастному фактору не имеют значения. Приходят как и молодые, как и бабулечки, которым уже за 70, люди, которые готовятся уже к другой жизни и которые хотят навести порядок еще в этой, завершить все то, что было сделано, может быть неправильно, и исправить свою жизнь. Добре, і ось я розумію, що вже з відвідин одного семінару людина отримає для себе дуже багато. А є ще ж курси? Ви вже згадували їх? Курси центру розвитку свідомості, шлях до досконалості. Наскільки більше вони дадуть відвідувачу? Но ну, на курсах мы, люди проходят определенную подготовку. Во-первых, происходит определенная сонастройка, энергетическая сонастройка на новый уровень вибраций, энергетических вибраций. Все есть энергия, все пропитано сознанием. И это великие знания, открывая вам эти знания, вы начинаете осознавать, понимать, как все устроено, как устроен ваш организм, как работают ваши органы, как устроена Вселенная, как вы взаимодействуете, тот ваш микрокосмос с макрокосмосом то есть вы начинаете понимать что такое жизнь и что такое реальность вокруг вас и научившись управлять этим процессом люди действительно за эти четыре дня нашей плодотворной такой очень-очень серьезной работы получают очень многое получают. Первое ⁇ это здоровье. Второе ⁇ разрешение трудностей, жизненных ситуаций, в которые люди попали. Ведь посмотрите, сколько сейчас бедных людей, какое безденежье, какие трудности, в каких трудностях люди находятся, насколько много больных людей, несчастных, просто несчастных людей. Когда они приходят к нам, мы согреваем их своей любовью, мы согреваем их знаниями, божественной истиной. Добре. И как потрапить на ваши курсы, это главное я думаю, вопрос. Адже семинар вильный, пришли, послухали, что для себя взяли. А курсы, трошечки, больше такая работа над собой. Только работа над собой. И вот эта работа даст нам результаты. В конце семинара, который я буду проводить в субботу, он будет проходить по адресу Лермонтовская, 7. Это комплекс «Маринспа». Там есть при этом комплексе огромный красивый конференц-зал. В 11 часов в субботу я буду проводить эту работу. В конце этого семинара я посмотрю, кто из вас готов к этой работе. Вы подойдете ко мне 20-30 секунд. Недостаточно для того, чтобы я могла увидеть, насколько человек готов к этой работе или же не готов. Да, существует отбор. И это правильно. Понимаете, каждый из вас находится на своем внутреннем уровне развития. Не все готовы к этому труду, далеко не все. И если я вижу хоть какие-то малейшие задатки того, что можно человека пробудить, можно ему указать путь, и он сделает все для того, чтобы жизнь стала прекрасной, я обязательно беру таких людей. Но ежели я вижу, что психическое, эмоциональное состояние разрушено, и человек находится в таком, знаете, иллюзорном злом состоянии агрессии, ненависти и войны, конечно же, это не мои пациенты, это не мои учащиеся, потому что они не готовы, они уже не готовы к этой работе. Тому, да существует та і ще одна форма вашого спілкування з тими, хто прийшов вашого ну, передання цієї науки, так це особисті консультації. Консультації проважу помагає вам. разрешить те трудности, в которые вы попадаете. Ведь вас ко мне ведут трудности, ко мне люди не приходят счастливыми. К сожалению, это так, и я к этому готова, я уже это знаю, и я стараюсь найти выход в сложившихся сложных ситуациях. Поэтому консультации ⁇ это индивидуальная работа, где мы непосредственно разбираем ваши трудности и вопросы, с которыми вы ко мне приходите. Конечно же, вы ищете и вы найдете. Вистачалі і вам адкроється, добре пані Наталію. Підсумовуючи наш сьогоднішній ефір, я хочу запитати у вас: все ж таки людина багатюща істота, багатюча своєю глибиною, так що ж приховується в нас? Які можливості, які здібності, про які ми навіть на жаль не знаємо, які, врешті-решт, ми відкриємо їх, і вони допоможуть нам стати здоровішими, багатішими, щасливішими просто гармоні... більш гармонічними. Я вам скажу, мои хорошие, что человек действительно создан по образу и подобию Бога. У вас действительно сокрыты великие тайны. В процессе эволюции вы будете раскрывать эти тайны, и время уже пришло. Первая ваша задача ⁇ действительно научиться управлять процессом своей жизни, быть успешным, здоровым, счастливым, гармоничным и радостным человеком. Это первое задание. Именно этим мы занимаемся с вами на начальном уровне нашей с вами работы. Затем, когда вы уже умеете управлять реальностью жизни, когда вы уже устойчивы, у вас укрепляется ваша вера, и мы идем дальше. Мы открываем способности яснознания, сначала яснознание, потом ясновидение. Затем э, сонастраиваем вашу интуицию. Человек имеет безграничные возможности, все люди владеют телепатией, телепортацией. Каждый человек имеет такие возможности, где он может общаться с другими планетами и мирами. Я понимаю, что это сейчас звучит сказочно, но на самом деле это так. Просто планета, на которой мы сейчас с вами живем, она находится в очень страшной иллюзии, в агрессии, в ненависти, в злости и в разрушении. И как только это все изживется на нашей планете, пройдет на нашей планете, и наша планета исцелится, сразу будут открыты все эти возможности. Но наша задача с вами помочь этой планете, помочь себе, каждому из нас, навести порядок в своей жизни. Добре, пані Наталію, і наостанок я попрошу вас для наших глядачів сформулювати певну пораду, певний меседж, із яким можна вже почати просто зараз, після перегляду, відкрити в собі щось нове і корисне. Кожному із вас мені дуже хочеться пожелати, щоб ви заглянули сейчас, от прямо зараз. Давайте всі вместе з вами посмотрим себе і зверніть увагу, що внутрі нас. Если внутри нас агрессия и злость, посмотрите в окошко, там светит солнце, которое несет вам информацию, энергию, которая несет вам жизнь. Возрадуйтесь жизни. Помните, что все то, что вы чувствуете внутри, все это проявляется вокруг вас, в вашей жизни. Излучайте любовь. Прощайте друг друга, несите свет друг другу, не завидуйте друг другу, радуйтесь победам других людей. Будьте чисты душой своей и своим сознанием. Я желаю вам великой любви. Дякую, тут приєднатися. Просто залишається приєднатися до ваших теплих слів і сподіватися, що глядач почув їх, відчув і прийняв до себе. Ще раз дякую за ефір сьогоднішній і, і сподіваюсь, також що наша програма сьогодні зацікавила глядачів. Вони прийдуть на ваш відкритий семінар у суботу. І це бажаю, ж я хочу додати. Дійсно, людина це не вичерпне джерело можливостей і здібностей. Просто розбудіть у собі це. У нас же в студії сьогодні була Наталя Рудіна, психолог, керівник центру розвитку свідомості, шлях до досконалості. дякую вам. бачення. До побачення.